Да, у меня такой запрос, скажем, что кашель, банально кашель, что мне болит все в груди. Вот, сейчас болел муж, как бы, ну, наверное, может от него, может что-то, ну вот, мучает кашель. Угу. Хорошо, давай с кашлем. Как вот ты сейчас ощущаешь этот кашель? У тебя есть, ну, в груди какое-то дискомфортное ощущение? Ну, за что нам взяться можно? Вот. Да, такое вот аж все заложено и как-то так, ну, Угу. как болит всё. Угу. Давай, напомни, сколько тебе полных лет? 45. Угу. Алиночка, ты это ты, и тебе 45 лет, и вот почувствуй вот это ощущение в груди, сосредоточься на нем. Может быть, сейчас образ увидишь его, представишь, как это выглядит. Вот это за... Как сказал бы, пластина какая-то в груди, наверное. Угу. Ну, давай наблюдай. И вот ты это ты неделю назад. Неделю назад. Есть это ощущение? Да, Ну, давай, ты это ты 2 недели назад. ну, наверное, потолще, но есть. Угу. Потому что кашель меня, в принципе, это мучает давно, с самого детства. Вот. Тут просто, наверное, Угу. Угу. Ну, повторилось. угу. Ну, давай посмотрим, если здесь не отпустит, пойдем дальше в детство. Давай 3 недели назад. Можем найти просто тот, что запустило, тот случай, который запустил вот эту повторно, да, вот кашель. Ну, то есть, Ну, есть. угу. Давай Все месяц назад. равно есть что-то такое, как, Ты это ты ну, месяц назад. дышать легче, но такое вот, как шкребет что-то. Угу. Ты это ты год назад. Тебе 44. Ты это ты, тебе 44. Но тут вроде нет. Угу. Давай, ты это ты 6 месяцев назад. Ты это ты полгода назад. Есть. Угу. 7 месяцев назад. Начинается. Ты это ты 7 месяцев назад. Есть. 8 месяцев назад. Есть. 9 месяцев. 9 месяцев назад. Есть. Угу. 10 месяцев назад. Но поменьше. Угу. 11 месяцев назад. Ну, может, совсем чуть-чуть, но что-то еще Угу. есть. Ну, год назад. Год назад. Ну да, тут вот как-то как Угу. отходит, что ли. Давай, ты это ты год назад. Ты это ты год назад. Ну, вот первое событие, которое тебе сейчас приходит в голову. Что там происходит? Можешь, если не захочешь говорить, что прям конкретно за событие, не говори, просто скажи, что ты там чувствуешь. Что там случилось год назад? Не пытайся вспомнить. Просто вот сейчас какая картинка, какой образ, чего тебе приходит, где ты там, кто рядом, есть ли там муж, есть там дети рядом, где ты находишься, что тебя окружает. Что ты там испугалась? Что там случилось? Что-то сейчас вот, ну вот когда ты сказала испугалась, может, да, как бы откликнулась, но такого образа что-то пока ничего мне не приходит. Угу. А можешь закрыть глаза? Ну, просто прикрой глаза. Угу. Сосредоточься на теле. И ты это Лена год назад в какой-то ситуации, какой-то некомфортной ситуации. Что-то произошло, какой-то стресс. Что ты чувствуешь там? Что за эмоция? Какая ты там?
Сейчас пришло что-то, что с соседкой ругалась. Там просто не из-за чего на меня накричали. Мгм. Соседка на тебя накричала, а ты какой Из-за себя детей. почувствовала? Давай ты сейчас там, в той ситуации. Ты сейчас там, в той ситуации, и вот Ну, как-то соседка на тебя кричит. испуганная, какая-то беспомощная. Мгм. Когда ты испуганная и беспомощная, ты какая? Ну, наверное, маленькая. Маленькая. А что там ты как, где ты там маленькая чувствуешь себя именно так? Где ты там впервые маленькая почувствовала себя точно так же, как с этой соседкой? Вот сейчас придет образ. Ты маленькая в какой-то ситуации, и ты вот так, ты вот то же самое ощутила, такой же себя, как с этой соседкой. Ну да, там какая-то... Я вроде как у мамы на руках, а какая-то тетя что-то там меня высмеивает, что ли. Вот такое. Угу. Ты совсем сколько тебе там? Ну, года 3. Угу. Вот сейчас ты это ты, тебе 3 годика. Ты Лена, тебе 3 годика. И там что-то случилось, какая-то там соседка или какая-то женщина что-то высказала, и ты что-то почувствовала. Мама, может, что-то почувствовала, тебе передалось. Какое-то ощущение. Что там такое? Какая ты там? Ну, вот такое сжатие в груди, да, аж мурашки какие-то, Угу, что-то такое, как холодно становится, как-то в груди сжалось. угу. Давай сейчас Что-то такое дискомфортно. ты за день до этого события, и ничего не произошло, ты спишь. Ты спишь, и во сне к тебе приходит Бог и говорит: Леночка, завтра случится такой случай, ты будешь у мамы на руках, и там какая-то соседка что-то скажет, и ты почувствуешь себя вот такой беззащитной, беспомощной, тебе станет страшно, как ты отреагируешь. Вот я пришел тебя предупредить, ты будешь заранее знать, ты заранее будешь предупреждена о том, что это случится. И знай, этот опыт необходимый тебе для того, чтобы стать потом здоровой и счастливой. Он поможет тебе уже взрослой быть здоровой и счастливой. И ты там будешь не одна, там буду я, и буду все чувствовать то же самое, что и ты. И вот сейчас ты там, в том дне, мама держит тебя на руках, и какая-то женщина что-то говорит, а ты знаешь это заранее. Ты знаешь, что это к твоему счастью, к твоему здоровью. Угу. Тепло стало. Сейчас там появляешься ты, взрослая, 45-летняя, подходишь к этой девочке, к своей маме, к своей девочке, ну вот к себе самой маленькой, гладишь ее, обнимаешь и говоришь, что ты в полной безопасности. Я это ты, я выросла, я осталась жива, я выросла, я тебя буду всегда защищать, я буду всегда рядом с тобой, и ты будешь под моей защитой, и никто не сможет тебя обидеть. Потому что ты примешь другое решение, ты примешь решение не обижаться на людей, а как-то по-другому реагировать. Как-то по-другому реагировать даже на самые резкие слова. Вот прямо сейчас там маленькая девочка, ну, ты можешь ей даже подсказать, каким образом можно было отреагировать тогда, каким другим образом отреагировать. Ну, например, вообще никак не отреагировать, да, там тебе всего лишь 3 годика, и ты можешь просто заняться какими-то детскими делами или еще что-то. Вот придумай, как по-другому ты можешь отреагировать. Или на эту Ну, тетку... мне придет, что Как? улыбнуться. Да, Просто улыбнуться. вот улыбнись вот этой тетке, которая там что-то сказала плохое, а ты прям вот ей возьми и улыбнись и рассмейся с детской непосредственностью. И это твоя реакция, такое спокойствие внутреннее, твоя реакция будет с тобой как новая реакция. Когда ты будешь попадать в эту ситуацию, ты теперь будешь реагировать именно так. Ну, у тебя внутри все будет вот так это воспринимать. Угу. И сейчас ты идешь туда, в событие год назад, где ты встречаешь эту соседку. Ты с этой соседкой.
Она что-то тебе говорит ни с того ни с сего. Угу. Ты об этом знаешь заранее. И у тебя есть совершенно другая для нее реакция. И для себя. Вот отреагируй теперь там по-другому. И посмотри вообще, Ну, как тебе. спокойнее, гораздо Угу. спокойнее. Попробуй, вот посмотри, хочется ли тебе там ей улыбнуться, хочется ли тебе там сжаться, или ты можешь вот ей улыбнуться. Если ты... Но сжаться нет Угу. как-то, ну, комфортнее. Может, или просто не реагировать как-то, или да, на самом деле улыбнулся и даже ничего не говорить в ответ. А попробуй сейчас прям посмотри, попробуй сейчас там изменить свою реакцию. Изменить свою реакцию. Вот соседка что-то тебе говорит, вообще, ну, возможно, у нее что-то, да, там произошло, она не в духе, она тебе там что-то говорит незаслуженное. Угу. Ты понимаешь, что вообще как бы непонятно, за что тебе сейчас это прилетело. Ну, ты знаешь, что ты можешь не сжиматься внутри, а ты можешь улыбнуться и ответить ей любовью. Ну, вот просто посмотри, получается у тебя, есть у тебя на это как бы... Да, Угу. и просто совершенно другой ответ. Замечательно. И теперь давай сюда, здесь и сейчас, тебе 45. Вот опусти свой внутренний взгляд в область груди и посмотри, что там такое. Есть ли там вот какие-то инородные тела, так скажем, сгустки, что-то там какое-то, вот, значит, может мокрота, да, вот тебе представится, или еще что-то, вот кашель вот этот, как будто сидит там, или какие-то предметы, ну, которые не должны там находиться, ну, видеть там что-то непрожитое, эмоции, блоки, страхи. Есть там что-то? Может быть и нет, но такая как не то пустота, не то что-то такое вот. Угу. Дискомфортных ощущений там нет? Ну, может, немного и есть, как шкребет в горле, что-то такое. Так, в горле. Поднялось выше в горло? Давай тогда с грудью закончим. Вот сейчас наполни, вот посмотри, что там все естественно было, и заполни это вот такой энергией безусловной любви. Вот распредели ее там тканями. Вот, знаешь, представь свои легкие, чистенькие, чистенькие, как это наполняется все, там, не знаю, энергией чистой такой, здоровья, что все там ровненько, никаких пустот там не должно быть. Мгм. И если что-то там, вот посмотри, если что-то там осталось, какие-то темные пятна, сгустки, скажи. Вот именно в легких. Может, какие-то там обиды еще застряли, страхи. Ну, что-то в виде маленьких шариков, по-моему, все равно А есть. вот давай эти шарики ты сейчас будешь распаковывать. Вот представь, как они как пузыри такие, раз и распаковываются в виде эмоций и чувств. Ты их сейчас будешь проживать. Что это такое будет? Обиды или страхи. Вот они такие раз и распаковываются. Ты их проживаешь. Вот просто дышишь, и с выдохом у тебя выходят они из тебя. Ну, прям вдох, а на Ну да, выдохе. какая-то невысказанность, наверное, что-то Угу. такое. Вот все, что было там засунуто, не высказано, просто почувствовала и засунула в глубину. Обиделась там или сжалась внутри и как бы и не прожила. Вот сейчас скажи, я разрешаю себе все это проживать. Я разрешаю. Можно это проживать, даже самые маленькие. Угу. Пусть все эти обиды, пусть я их сейчас проживу. И вот смотри, как ты их прям проживаешь, они распаковываются. И вот чтобы там ничего не осталось. Наверное, все.
Угу. Что там у тебя в горле? Посмотри, пойди повыше, посмотри, что там в горле. Першит немного. Угу. Давай посмотри, есть ли там какой-то именно как предмет, или это просто ощущение, вот это першение. Да, опять что-то зажало в себе. Угу. Ну, зажала, потому что у меня, наверное, реакция самая первая, очень много на что, это вот страх. Даже Угу. позвонить. Первая реакция это страшно. Потом уже понимаешь, что вроде нет. И, Угу. наверное, вот это и Давай, запершило. чья это реакция? Чья это реакция? Вот сейчас просто тебе придет мужчина или женщина, кто первый реагировал страхом вот этим в горле? Или давай так вначале. На сколько процентов это твоя реакция, твой опыт? А насколько это опыт твоего там рода, предков? Вот просто в процентном соотношении. Вот тебе сейчас приходит в голову, что на 30 там, процентов это мое, там на 70 это не мое, или наоборот. Там вот. Ну вот, да, я только хотела озвучить. Как-то примерно так. Угу. Вот чье это? Чье это? Кому это? Кто первый из твоего рода, какой предок это чувствовал? Кто приходит в голову? Вот просто не пытайся из головы. Вот сейчас чей образ? Мужчина или женщина? Ну, бабушка. Угу, бабушка. По маминой линии бабушка. Сначала Угу, хотела сказать мама, но нет, все-таки дальше бабушка. угу. Вот давай ты и сейчас это бабушка. Ты сейчас это бабушка. Что там у нее случилось? Где? В какой ситуации она впервые запретила себе высказываться? Испытала страх когда ей надо было что-то сказать, выразить себя, проявить себя, а она почувствовала страх и запретила себе это. И вот это вот в горле ощущение осталось. Что там с ней случилось? Не знаю, идет вроде как мужа боялась мужу что-то высказывать. Угу. Давай сейчас ты встаешь напротив этой бабушки. Сейчас ты это ты стоишь напротив этой бабушки. Как бабушку звали? Сабина. Угу. И говоришь, бабулечка, там, бабушка Сабина, как ты ее называла, если называла, или как вот тебе сейчас придет, я тебя вижу, скажи, я тебя вижу, и я вижу, как тебе было больно, как тебе было страшно. Мне очень жаль, что тебе пришлось это проживать. Можешь про себя говорить. Угу. Я сожалею, что тебе пришлось прожить этот опыт. Угу. И я чувствую и проживаю то же самое. Я сейчас вижу, что это твое. Сейчас я понимаю, что это твое. Это твой опыт, и он был тебе необходим, и та реакция действительно тебе помогла. Но мне это мешает. Мне это мешает проявлять себя. Мне это мешает высказываться, проявляться, говорить, жить полноценно. Угу. Я тебе очень благодарна. И я тебя очень люблю. Но мне это не нужно. И я тебе это возвращаю. Угу. Смотри на меня благожелательно, когда я буду поступать по-другому. И я знаю, что для меня это безопасно. Я знаю, что для меня безопасно поступать по-другому. А для тебя всегда будет место в моем сердце. В моем сердце всегда найдется место. Я выделяю тебе вот место в своем сердце и всегда буду помнить о тебе и о твоем опыте. И если мне когда-нибудь понадобится, да, именно так отреагировать,
И я это сделаю. Но так это твое, мне это не нужно. И представь, что ты возвращаешь ей в виде какого-то предмета. Какую-то корзину, может, Мгм. с фруктами, с чем-то. А себе Корзину отдаю. возвращаешь что-то свое. Скажешь, а мне отдай, пожалуйста, что-то мое, чем мы с тобой поменялись. Что мне будет помогать по-другому реагировать, проявляться и высказываться. Мне не нужно бояться что-то сделать или что-то сказать. Угу. Какой-то клубочек. Не то энергии, не то какой-то клубочек. Ну, забирай этот клубочек. Если это энергия, распредели его по телу. И посмотри, что у тебя в горле. Если это першение, как тебе вообще-то дышится свободно. Но дышать легче, да. Решения, ну, как бы нет. Может, что-то, какие-то остатки, но как бы нет, а намного легче стало. Угу. Сделай глубокий вдох-выдох. Посмотри, как твое состояние. Есть ли у тебя какой-то такой дискомфорт в теле, что-то осталось, не осталось, есть ли что-то, с чем нельзя уходить, что надо что-то еще убрать. Ну нет, наверное, все хорошо. Может, какое-то легкое вершение еще есть, но Угу. как бы оно меня не беспокоит. Посмотри, как у тебя будет с кашлем. Посмотри, мне потом завтра напиши обязательно, как оно, легче, не легче. Как ты это проживешь? Может быть, да, сегодня будет наоборот какое-то обострение, потому что фаза восстановления — это горячая фаза, это воспаление или отек, и может быть ухудшится состояние, но завтра у тебя должно быть, ну, уже лучше, да, если мы верно все нашли и верно все проработали, если ты не застрянешь, не вернешься, да, в это состояние, то должно улучшиться. Напиши мне, пожалуйста, я прям буду рада твоей обратной связи. И, конечно, мне важно, да, чтобы мы до конца довели с тобой это. Вот. И спасибо тебе огромное, что ты Да, такая спасибо умничка. большое. Да. Ты, Спасибо. что ты вышла с видео, ты первая участница, которая вышла с видео, и вот от кого, а от тебя я вообще не ожидала. Потому что я знаю Леночку, наверное, да, ну, около года. Она была у меня на курсе, и вот действительно ты яркий пример того, что когда мы меняемся внутри, мы меняемся снаружи. Чтобы Лена когда-то там вышла куда-то там что-то там говорить при людях, ну, я не знаю. Такого не случалось. Нет. Она очень изменилась и прям умница, красотка. Продолжай дальше развиваться. Вот, еще Да, спасибо спасибо. большое. Угу. Все, ну, Спасибо. у нас, да, Леночка. Со всеми прощаюсь. Пишите в чате, да, пишите свои инсайты, пишите, что вы для себя взяли, услышали, потому что ваша обратная связь очень важна. Я со всеми прощаюсь, приглашаю вас в следующий вторник, обязательно приходите, давайте будем работать, потому что, ну, когда мы идем, когда мы что-то делаем, мы получаем результат. Все, всем пока, всем хорошего вечера.